вергается осмеянию в СМИ. Это просто я не встречал еще под настолько безнаказанной фразы, когда люди говорят то, что, не, то, что проверяется, и когда тыкают в лицо, что это ложь, совершенно спокойно никто не замечает этого, потому что СМИ молчат. Вот это и есть, понимаете, вот это и есть страшное что, которое называется отсутствием свободы слова. Это некрасивые слова о благополучии и прочем. Вот это ложь рождаемое отсутствием свободы слова, порождает наши проблемы. Ведь деньги, которые отбирались у людей под красивые лозунги, якобы раздают людям, на самом деле, от первого до последнего. Кто раздает? Как раздает? Каким образом тратят эти деньги? Ведь никто не проверяет и никто не знает. Какая часть этих денег идут, идут в карманы тех, кто непосредственно осуществляет эти действия? Сколько разворовывается этих денег? Никто не проверяет, потому что нет контроля, нет свободы слова, нет проверки сказанных слов власти. Свобода слова – это не является некой абстрактной надеждой, абстрактной истиной. Это суть нашей жизни. Когда людей арестовывают, а об этом никто не говорит, это отсутствие свободы слова. Когда у человека нарушаются его права, и этого никто не знает, и власть безнаказанно это действует, это и есть свобода слова. Свобода слова – главная основа всего того, что происходит в нашей жизни. Демократия без свободы слова – это пустой звук. Сколько бы вы ни говорили об общественности, о гражданском обществе, если в стране власть не подвергается реальному сомнению в СМИ, то свободы слова нет, демократии нет. Это типичный территоризм. Я хочу сказать, что вообще власть всегда действует по претенденту. То есть она как бы вот делает шаг первый и пробует, вода горячая или нет. Я хочу четко повторить то, что сказала Зоя Казанжи. Если ТВА удастся погасить, то следующими будут все остальные. Это произойдет не напрямую. Не нужно напрямую сейчас запрещать. Достаточно лишить финансирования, лишить рекламы, надавить на собственников. Больше ничего не нужно. Существует тысячи способов, вне законных, но находящихся в нашем законодательстве. Мы же находимся в законодательстве, которое более тоталитарно, чем советское. Задумайтесь. Наша карательная система одна из самых страшных, которая есть на территории бывшего СНГ. Наше законодательство более карательное, чем российское на самом деле. И ничего это не убрано, это все существует, просто не используется до времени. Поэтому свобода слова это единственный путь скрыть эту язву, заговорить об этом по-настоящему, не просто так, не в заголи, а конкретно. И вот только тогда, когда мы это сделаем свободно, только тогда это становится важным. И это касается не только ваших здесь, это касается всех одесситов. Потому что если завтра перестанут, поднимут тарифы на ЖКХ, просто так, наглую, а если завтра поднимут цены на те или иные вещи, которые находятся под, под контролем городских властей, тоже так же наглую. Если не существует, не существует свободы слова, власть может творить все, что угодно. И я последнее, что хочу сказать. Те, кто надеется, что вернется в советское время, вы оптимисты в советское время существовал мораторий для элиты. Она не могла много красть, понимаете? Потому что они сами следили за собой. У нас этот мораторий снят. Наша элита может воровать все, что угодно, а права у нее такие же, как в советское время. Вот что страшно, понимаете? Никаких ограничений для элиты нету. Поэтому надежда на советское время, мы можем еще воспоминать о советском времени, как о самом хорошем и замечательном. Поэтому мы сегодня говорим не о теряй. Мы сегодня говорим даже не о свободе слова, мы говорим о своей будущей жизни. Потому что без свободы слова у нас будущей жизни просто не будет. Вот я хотел, чтобы это четко понимали. Поэтому свобода, свобода, слова на самом деле, это сейчас самая важная, важная вещь в нашей жизни. И я призываю вас бороться за нее, бороться во всем. И, конечно же, поддерживаю Зою Казанжира по поводу идеи привести 100 человек на выборы. Потому что партия регионов в реальности доказала то, что она не просто не выполняет своих обещаний. Они сделали больше, э, больше негатива, больше подлости, чем все партии, бывшие в Украине до сегодняшнего дня. То есть они перешли все планки, все рамки, все, все, э, все пределы, которые были. И мы должны постараться дать им бух. Спасибо.